Подождите, прекратите листать, потому что то, что вы сейчас услышите, может навсегда изменить ваше представление о BTS. HYBE только что сделали с Чингуком то, чего никто не ожидал. А реакция Тэхёна была не просто эмоциональной, она была шокирующей. Фанаты называют этот момент взрывом интернета. И как только вы увидите, что произошло на самом деле, вы поймете, почему ARMY по всему миру сейчас в панике. В тот вечер свет внутри Софи Дом горел ярче обычного. Все выглядело идеально. Толпа кричала, светящиеся палочки светились волнами фиолетового, высоко развивались баннеры с именем Чингука, написанным крупными буквами. Вспышки камер не прекращались. Это должно было быть просто еще одно историческое выступление BTS, отточенное, контролируемое, безупречное. Но что-то было не так. Чингук стоял в центре сцены, улыбаясь, как всегда. Но улыбка не доходила до его глаз. Его плечи были напряжены. Его взгляд постоянно скользил в сторону сцены, где сотрудники HYBE стояли плотной группой, перешептываясь, наблюдая, что-то обдумывая. Тэхён сразу это заметил. Он знал Чингука достаточно долго, чтобы распознавать малейшие изменения. Как напрягалась его челюсть, как сжимались пальцы, когда он пытался сохранять спокойствие. В момент, когда Чингук шагнул вперед, чтобы заговорить, наступила полусекундная пауза, почти незаметная. Но Тэхён почувствовал это как предупреждающий знак. Что-то произошло за кулисами. После шоу участников сразу же провели в закрытую переговорную комнату. Ни камер, ни шуток менеджеров, только напряженная тишина и серьезные лица. Дверь заперлась за ними. Один из представителей HYBE откашлялся и подвинул тонкую папку по столу прямо перед Чингуком. «Нам нужно, чтобы вы ознакомились с этими изменениями», – осторожно сказал мужчина. «Они вступят в силу немедленно». Чингук открыл папку, и выражение его лица изменилось. Его руки перестали двигаться. Его губы слегка приоткрылись, когда он пробежал глазами по страницам. Что бы там ни было написано, это было не просто изменение расписания. Речь шла не о нарядах или хореографии. Речь шла о контроле. Тэхён наклонился вперед. «Щон, что случилось?» Тихо спросил он. Чингук не ответил сразу. Вместо этого он медленно закрыл папку. «Они меняют мои сольные выступления», — наконец сказал он. Его голос был ровным, слишком ровным. «Они сокращают мой творческий вклад, мою музыку, мои концепции, даже мои коллаборации». В комнате воцарилась тишина. «Они говорят, что это для согласования бренда», — добавил Чингук. «Вступает в силу немедленно». В этот момент глаза Тэхёна потемнели, потому что дело было не просто в расписании. Речь шла о том, чтобы заставить его замолчать. И все в комнате это знали. Тэхён встал, его стул громко заскрежетал по полу. «Вы не можете этого сделать», — сказал он, голос его дрожал не от страха, а от гнева. «Вы не можете просто лишить его голоса и назвать это стратегией». Сотрудники HYBE обменялись взглядами. И в тот момент что-то изменилось навсегда, потому что это перестало быть просто бизнесом. Это стало личным делом. После того, как Тэхён встал, комната показалась ему тесной. Не физически, а эмоционально. Воздух сжался. Даже менеджеры, которые до этого уверенно стояли у стен, вдруг неуверенно переступили с ноги на ногу. Взгляд Тэхёна был прикован к представителям HYBE, челюсть напряжена, руки сжаты по бокам. «Дело не в соответствии с брендом», – медленно произнес он. «Дело в контроле». Чингук поднял на него взгляд, удивленный и на долю секунды облегченный. Один из руководителей выдавил из себя профессиональную улыбку. «Мы просто защищаем долгосрочный имидж группы». Тэхён резко выдохнул, стирая его личность. Никто не ответил. Эта тишина была громче любого спора. Чимин и Хасок обменялись взглядами.
Намджун выпрямился в кресле, выражение его лица было нечитаемым, но пальцы медленно сжались, знак того, что даже он что-то скрывает. Чингук наконец снова заговорил, на этот раз тише. «Значит, я больше не могу выбирать свою музыку». Руководитель замялся. Не так, как раньше. Это было все, что нужно было услышать Тэхёну. Он шагнул вперед, положив руки на стол. Вы построили свою империю на их голосах. На его голосе. А теперь вы просите его стать продуктом, а не артистом. Эти слова сильно ударили. Встреча закончилась не соглашением, а напряжением, настолько сильным, что его можно было порезать. Когда они наконец вышли, Чингук отстал. Тэхён замедлил шаг, чтобы идти рядом с ним. «Ты в порядке?» – тихо спросил Тэхён. Чингук попытался улыбнуться, но я не знаю. Этот ответ ранил больше всего. В ту ночь все думали, что останется за закрытыми дверями. Они ошиблись. Позже той ночью на корейском форуме появилась одна размытая фотография. Чингук сидит один в коридоре, опустив голову. Все еще в своем сценическом костюме. Без подписи, без объяснений, но ARMY это заметили. В течение нескольких часов хэштеги взорвались: решетка протестюнкаак, решетка летюнкаак цриати, решетка трустхи-артист. А затем появился короткий видеоролик. Это длилось всего 4 секунды. Тэхён выходит из здания. Его глаза красные, челюсть сжата, не улыбки, только молчание. В тот момент интернет взорвался, потому что ARMY поняли, что за кулисами происходит что-то важное. Что-то грандиозное. Что-то, что может все изменить. Утро наступило слишком быстро. Заголовки уже были повсюду. Не официальные новости, а предположения, теории, замедленные клипы, скриншоты, сравнивающие изображения и длинные обсуждения, анализирующие глаза Тэхёна, молчание Чингука. И та размытая фотография из коридора, которая теперь казалась предупреждающим знаком. В общежитии царила тяжелая атмосфера. Ни музыки, ни шуток, ни небрежного смеха. Чингук сидел у окна, натянув на голову толстовку, и смотрел на город внизу, словно наблюдая за чужой жизнью без себя. Тэхён стоял позади него. «Ты выглядишь неважно», – тихо сказал Тэхён. Чингук обернулся. «Они просят меня стать тем, кем я не узнаю». Тэхён сжал челюсти. «Это не ты». «Не знаю», – прошептал Чингук. «Но что, если у меня нет выбора?» В этот момент Тэхён принял решение. Он достал телефон не для того, чтобы написать менеджеру или позвонить руководителю. Он открыл приложение для заметок и начал писать простое сообщение. Никакой драмы, никаких обвинений, только правда. Я стал артистом, чтобы делиться своим сердцем, а не терять его. И я не буду молчать, когда кого-то, кого я люблю, просят забыть, кто он есть. Он никого не отметил. Он ничего не объяснил. Он просто опубликовал это. И через 3 минуты это было повсюду. ARMY замерли. Скриншоты разлетелись по лентам. Переводы появились за считанные секунды. Фан-сообщества перешли в режим чрезвычайной ситуации, потому что они знали. Тэхён был неопределенным случайно. Он говорил от имени кого-то, и все точно знали, кого именно. Не прошло и 10 минут, как у Тэхёна зазвонил телефон, неизвестный номер. Он вышел в коридор и ответил. «Тэхён», – спокойно произнес голос. «Нам нужно поговорить». Его ответ был тихим, но непоколебимым. «Я уже сказал то, что хотел сказать». Последовала пауза. «Это может повлиять на группу». Тэхён посмотрел на Чингука сквозь полуоткрытую дверь. Затем он сказал: «Тогда, возможно, группе пора перестать притворяться, что все в порядке». Он закончил разговор. Встреча и обсуждение. И в тот момент фандом понял, что это больше не слух.
Это было начало чего-то большего, чего-то, что могло навсегда изменить BTS. В тот день в здании было необычно тихо. Ни съемочных групп, ни прессы, ни вспышек фотоаппаратов, только 7 участников сидели в отдельной гостиной, окруженной стеклянными стенами, и городской шум казался слишком далеким для того, что происходило внутри. Чингук был тих весь день. Слишком тих. Он медленно поднялся, засунув руки в рукава толстовки. Его взгляд переходил от одного участника к другому. Намджун, Чимин, Хасок, Юнги, Джин, наконец, Тэхён. Тэхён встретил его взгляд и слегка кивнул. «Ты не один». Чингук сделал вдох. «Мне нужно кое-что сказать», — произнес он. Комната замерла не из-за его громкости, а из-за его тона. В нем не было нервозности. Не было дрожи. Спокойствие было таким, что казалось опасным. «Меня просили отказаться от части себя», — тихо продолжил он. «От своей музыки, своих решений, своего голоса». Никто его не перебил. «Я люблю быть Чингуком из BTS», — сказал он. «Но я также люблю быть просто Чингуком». Он сделал паузу. Затем произнес фразу, которая изменила все, и я не хочу потерять себя, чтобы просто оставаться в комфорте. Слова не эхом отозвались. Они утихли. Чимин тяжело сглотнул. Юнги опустил взгляд. Намджун на мгновение закрыл глаза. Тэхён почувствовал, как сжалось его сердце, потому что эта фраза не была драматичной. Она была честной. А честность опаснее любого обвинения. Когда это стало известно, никто не знал, кто это слил. Никто ничего не признал. Но через несколько часов в сети начала распространяться короткая расшифровка. Всего 3 строки, без имен, без контекста, только одно предложение, выделенное жирным шрифтом: «Я не хочу потерять себя, чтобы оставаться в комфорте». Эйяр и Муай замолчали, затем расчувствовались, затем стали защищать. Хэштеги стали появляться все чаще. Фан-сообщества выпускали заявления. Даже не фанаты начали делиться этим, потому что речь шла уже не только об айдолах. Речь шла об идентичности, о контроле, о том, чтобы быть человеком внутри машины. Реакция Тэхёна и HYBE. Реакция Тэхёна. Тэхён ничего не публиковал в тот вечер. Никаких загадочных цитат, никаких селфи, никаких обновлений. Он лишь сменил свою фотографию профиля с улыбающегося сценического снимка на простой черный фон с белым текстом «Мы вас слышим». И интернет снова взорвался, потому что все поняли, что это не просто временное увлечение. Это не маркетинг. В их мире это было реальностью. И история была далека от завершения. HYBE нарушили молчание ровно в 9 часов утра. Без предупреждения, без анонса, просто одно четкое, тщательно составленное заявление, опубликованное на официальных платформах. Короткое, вежливое, в корпоративном стиле. Мы постоянно поддерживаем творческий рост наших артистов, согласовывая всю деятельность с долгосрочной стратегией компании. Все. Вот и все. Ни имен, ни объяснений, ни заверений, и каким-то образом это только ухудшило ситуацию. Эйяр и Муай не увидели в этом утешения. Они увидели попытку избежать ответа. Через несколько минут посыпались комментарии: какое долгосрочное видение? Почему бы не обратиться к Чингуку напрямую? Почему это звучит как контроль, а не как поддержка? После этого заявления тишина показалась громче, чем прежде. Внутри бури, в общежитии, участники группы наблюдали за развитием событий в режиме реального времени. Чингук сидел на полу, держа телефон в руке, листал ленту, но никак не реагировал. Его выражение лица было нечитаемым. «Они не назвали твоего имени», — пробормотал Чимин. «Им это было не нужно», — тихо ответил Тэхён. «Все и так знают». Чингук наконец поднял голову. «Такое ощущение, что они разговаривают вокруг меня», — сказал он. «Не со мной». Намджун прислонился к стене, скрестив руки. Так корпорации защищают себя.
Но кто защищает нас? Тихо спросил Чингук. Никто не ответил, потому что ни у кого не было хорошего ответа. Пост, изменивший ход событий. Поздно вечером Тэхён снова опубликовал пост. Без подписи, без хэштегов, просто черный экран и одно предложение. Тишина – это не значит, что мы согласны. Вот и все. Но это ударило сильнее любого долгого объяснения. В течение часа это стало трендом по всему миру. AR и MUI не нуждались в дополнительных доказательствах. Они это чувствовали. Что-то за кулисами не заживало. Оно трескалось. Неожиданный звонок. В 1 час 37 минут ночи телефон Чингука завибрировал. Скрытый номер. Он немного помедлил, а затем ответил. «Чингук», — сказал спокойный голос. «Нам нужно пересмотреть твой контракт». Чингук закрыл глаза. И впервые в его голосе не звучал страх. «Тогда давай поговорим о моем голосе», — ответил он. Линия затихла, потому что впервые он не спрашивал, а требовал. Все началось со скриншота. Ни логотипа, ни фирменного бланка, ни имен, просто обрезанное изображение пункта контракта, анонимно размещенного на небольшом форуме. Сначала его почти не заметили, но AR и MUI заметили все. Пункт был простым, слишком простым. Артист соглашается отказаться от права окончательного утверждения всех, сольный релиз музыки, визуальные концепции и внешние коллаборации на усмотрение компании. Подписи не было видно, доказательств того, что это Чингук, не было, но время было выбрано совершенно неудачно. В течение часа переводчики расшифровали это. Юристы в социальных сетях объясняли, что это значит. Фан-сообщества предупреждали о возможных проблемах, потому что, если это правда, то речь шла не только о музыке. Речь шла о праве собственности. В общежитии Чингук смотрел на скриншот на своем телефоне, сжав кулаки. «Они хотят, чтобы я отказался от окончательного правоутверждения», — тихо сказал он. «На все». Тэхён молчал. Ему это было не нужно. Взгляд его говорил сам за себя. Намджун устало потер лицо. «Этого пункта не должно было быть», — пробормотал он. «Не так». Чингук медленно выдохнул. «Такое ощущение, что они просят меня исчезнуть за своим собственным именем». Тэхён подошел ближе. «Ты не исчезаешь», — твердо сказал он. «Не за моим именем». Смотреть.